Ну чё, куда мы двигаемся вообще, блядь? Ой. Газанул когда? Да, на 2 очках. На 2 очках все равно ветка, все равно вот это вот. Ну что, заехали в жопу, да, самую? Там, блядь, попроще уже, видишь, где-то там тропинка или дорога, сейчас что-нибудь будет. Мы уже, в принципе, почти заехали. Здесь вот, здесь, блядь, вода, она. Я сейчас прошел, вот сухо. Куда ты прошел? Вот по тропинке. Да сухо здесь. Давай водички что-то попьем. Камера у меня всю дорогу была на паузе, представляешь? Как поменял батарейку, и так и на паузе нахуй хуярю. А, не, может, блядь, веткой наебнула. А у тебя давить снимает? Мигает? Она ровно стоит? Да, блядь, за веткой за нее зацепился, блядь, там. Ой. На нем надо уметь ездить. Ну и плюс у него центр тяжести чуть выше из-за того, что бак большой. Ну не знаю. Кто умеет ездить, тот и на нем сможет. Так что это прокладка между рулем и сиденьем. Кинуть не получится, да. Жена есть еще вода. А тут Давид тоже, да? Или Илюша выложил? Я мечтаю о большом таком двойном рояле с беконом. А что, мы все? Больше не едем? Ну вот.
сейчас сюда выйдем и тебя пооткапываю, Ваня. Если ты, блядь, весь мокрый, как ты. Тебя продувало же, да? У меня термуха, она